Мы сейчас скроем самый простой, любую из этих. То есть у нас форсунка сейчас не под нагрузкой механической, да, вот. Ну, шток болтается. Сейчас для образца вскроем, получается, у нас третий цилиндр, шестой цилиндр. И то же самое посмотрим, что здесь происходит. Ну вот так вот. По результатам диагностики полезли в цилиндр. Есть, по-моему, небольшие проблемы. Сейчас будем соседний цилиндр открывать, смотреть и там уже по итогу принимать какое-то решение, что дальше делаем.